Жил-был молод Виллис родич, силушкой-то награжден немалой, а захотелось Виллису да много мудрости. А щукой рыбой ходить да Виллису о синих морях, а птицей сокол облетать под высокие облаки, а волком рыскать во чистых полюшках. А и услыхали русские люди, собирались они вместе на капе, стали Виллису да требу нести. А и садились люди да рядами, а в одну сторону да головами. «Огой ты, Виллис родич, буйный да горячий, скажи-ка ты, молод Виллис родич, а отчего зима да зачалась, а да красно лето состоялось?» «Зачалась зима да от мороза, а да красно лето да от солнца, ай богата осень да от лета. А скажи Божью правду, не утайся, кто у вас за зиму правит, кто у вас за солнце светит?» Стал-то Виллис до ответа держать я. «А братья мои да сестры правят зиму, дядья мои да тетки за то солнце светят». «Скажи-ка ты, молод Виллис родич, как нам людям знать и вашу волю, а да сберегать свою родимую сторону?» «Ай же вы, детки наши малые, а тут к людям вышли Божьи родичи, а братья да ивоны сестры, дядья да тетки. А садились родичи во единый круг, а думали они думушку-то добрую, а советы обдумали хорошие. Будем раз в год ходить на чистое поле, чтоб та зима да зачалась, чтоб да красное лето состоялось, а на весь год вперед гадание тут устроим. Так вы, люди, знайте нашу волю, а да сберегать свою родимую сторону».